Кроме есть такой маленький город на границе Закопанской области, очень маленький, тысяч населения и в этом городе 9 лет э, мэр города царь Галина Васильевна, а ее муж действующий прокурор царь Иван Иванович и от того, что у нас мэр и прокурор, который э, здесь не уловна, нет, за законностью своей дружины э, вместе плотной коррупционной сцепки. У них еще сын прокурор, у нас на прокуратуре работает. В плотной такой сцепке они работали. От этого все жители Чопа, как вы понимаете, все очень защищены от беззакония. Права наши защищены, и мы очень счастливы. Э, нашей организации, в статуте нашей организации у, у только две цели. Одна цель э, отслеживать выполнение закона про доступ до публичной информации чиновниками всех уровней. И вторая статутное наше задание это выявлять коррупционные факты, посадовых, факты коррупционных действий посадовых в России. Чем мы, собственно, и занимаемся. За год работы организации, членами нашей организации, было выявлено масса фактов, масса. Вот здесь каждый отдельный листочек, это каждый 54 додатка. Я вам их оставляю, это я для вас приготовила. Каждый отдельный факт. Я сейчас быстренько, коротко по ним пройдусь, но я вам дам для изучения их. По результатам работы нашей организации, активистов нашей организации, за год на посадовцев Чопской Низской Рады было открыто, учитывая сегодняшние два криминальных проваджения, 16 криминальных проваджений. В течение года ни по одному из криминальных проваджений никому не предъявлено подозра, не принято ни одного решения, и не будет принято ни одного решения в ближайшее время. На допросы заявников вызывают только исключительно, если я пять раз приду к прокурору и пишу заявление, что меня еще не вызвали до сих пор на допрос, а я была заявником. Э, ни в одном из криминальных проваджений заявником члены организации не вызначены. Заявники по справам всем 16 криминальных странам, заявники, э, следователи, еще там какие-то люди, и Пупкины, но только не заявник тот, кто писал реально. Я написала вам заявление, подготовила, я вам его оставлю. Там были заявниками активисты громадской организации, одни и те же люди. Вот, например, один из них все стоит здесь, Иван Дананска. Он недавно заявлял про злочин, который произошел прямо в примещении Чопской Миссии Мы пришли сдать информационный загод мэру. У, -у, -у, -у. У нас было пять журналистов. Мы при... как раз это наша работа. И у нас есть газета, я редактор этой газеты Силы Народного контроля, и мы там высветлим именно вот эту тему доступа до публичной информации. Mm -hmm. Я, вам, кстати, оставлю меня из старых номеров, чтобы вы узнаете, что я говорю вам правду. Так вот, мы пришли сдавать информационные запыты. Она, мисский голова, знала, что мы придем, готовилась к встрече. Целый день они там принимали на грудь, мы пришли в конце рабочего дня, они уже были все тепленькие. И она пригласила... Э, разобраться с нами, запугать нас каких-то военных. И два человека э -э, в камуфляже, в военной форме, которые сейчас, по моим данным, не подтвержденным, я пока их не подтвердила, являются дезертирами. Они были у нее в кабинете, и они на нас напали. Свидетели этого нападения вот здесь есть. Донацка, вот журналист э -э, Ростислав Цома, я, и у нас там было пять человек. Так вот, Донацка сразу сделала заявление в несколько служб, и Шаранычу тоже в том числе, заявление про поведомление не нет, был телефон на 112, сразу же пришли... Э, Я по... сейчас говорю о тебе конкретно, а потом скажу о себе. Ни его заявление до сих пор, 4 или 5 заявлений он давал. никто не внес ПСД до сих пор. Видео о том, что там происходило, и как на нас нападают те люди, они порвали наши бумаги, они нам угрожали, мне за... обещали застрелить, мы вызвали милицию, почему-то пришла служба СБУ. И они настолько были агрессивны, что милиция выстроилась передо мной просто плотной стеной, они меня за... от них защищали. Тем не менее, я получила ответ от нашей милиции доблестной, что в связи с тем, что нарушение, грубого нарушения громадского порядка на Ведбулось, я обожал бы проверку прекратить. Так вот, заявление Донатска не внесены в ЕРДР, заявление журналиста Трибуны Наталевича не внесены в ЕРДР. Сразу, вовремя, в час, на 20, в течение 24 часов, как это положено по закону. Бесконечное количество заявлений отступат Ларисы Викторовны от меня, тоже не внесены в ЕРДР. Только-только после э, настоятельных э, требований, после восьми, например, заявлений, но я сейчас уже к этому плавно перейду, э, дело вносится в ЕРД, когда они видят, что мы уже не уступим. То есть за, закон нарушается на каждом шагу. Только потому, не потому, что у нас милиция плохая, потому что на ней есть прокуратура, а прокурор, муж мэра. Царь Иван не даст открыть криминальное дело против царь Гали Мэра И и э, Галина Царь – это партия Единый Центр. Царь Иван – это партия Единый Центр. Чтобы вы понимали, у нас все, где Болога, там, там уже непробиваемо, не Не И мы-то думали, что там Саранец будет бороться против этой семьи. А оказывается, почему-то... Почему-то тяжело, мы боремся с этой семьей. Да он не борется, он, он как раз работает на нее. Итак, у меня есть для этого документы и факты. Итак, я написала, я систематически интересуюсь, как просуваются наши криминальные проваджения. Вы же понимаете, что не на э, каждую мэрию открыто столько проваджений, правда? Вы где-нибудь в городе, в Украине, назовете такой город, где на посадовце в мэрии открыто 16 криминальных проваджений. 16, причем на разные-разные-разные нарушения закона. Чтобы эти криминальные проваджения потихоньку не закрывались, я систематически обращаюсь сюда, начальнику милиции Шарановичу, систематически, раз в месяц стабильно. И пишу, поведомьте нас, будь ласка, как просуваются резонансные криминальные справы, стосовно посадовцы четкой и рады. Кому предъявлено обвинение, Тяжелые э, вопросы задаю. Какие решения приняты? Если вы не предъявляете обвинение, закрывайте дело. Чего не закрываете? А если не закрыли, значит, там есть криминальный случай. А если есть злочин, расследуйте, предъявляйте обвинение. Правда? Больше года справа открыты, ни педозры, ни решение криминального справа. Но потихонечку эти справы пробовали закрывать. А так как мы, я уже сказала раньше, заявниками нигде не являемся, в ЕРДР внесены неправдивые ведомости. В ЕРДР поведомляя про злочин, про незаконный аукцион в ЧОПе, следователь Микитич, который там изучал заявление Ступа. То есть заявник уже следователь Микитич, а Ступак не заявник. Поэтому Ступак не знает про закрытие справы. И так потихоньку криминальные справы закрываются. Но для того мы и силы народного контроля, чтобы узнавать, когда их закрыли. И через суд мы эти справы, три попытки были, три справы закрыли, но через суд все три справы открыли. Так вот, чтобы быть в курсе, закрыли ли их, я Шарановичу пишу заявление. К заявлению, поведомьте нас, пожалуйста, что там по Чопской Минской Ради, как там с этими 16 проваджениями. Так как я его достала этими вопросами, а отвечать ему нечего, справа-то реально тормозят, специально, умышленно их не расследуют. Если в течение года меня еще не вызвали как заявника на ДОПы, это как расследование? Справы специально тормозятся. Хотят спустить их на тормоза, потихоньку закрыть. Так отвечать ему нечего, и поэтому мне Шараныч пишет вот что. Враховывая, что с данному приводу вам попереднюю надавалось в и разъяснение, принято решение, видповеди никаких никогда не надавалось, я их всех здесь представляю, принято решение, увага, про прекращение переписки с вами в указанной части. То есть в рамках указанной э, части это криминальное провадження. И он со мной по криминальным провадженням переписку прекратив, відповідно до закону про звернення громадян. Сергей Ширанович. Смотрите. Вот начинаю я с этого. Хочу... Я писала это в сказке. И прошу надать провести проверку свою проверку по всем криминальным проваджениям, по в Чепской Минской рады. Понимаете, мы в Радиевку, город переплюнули уже в пять раз. И никому дела нет. Шараныч сидит и говорит, так я с тобой переписываться не хочу. Он со мной не хочет переписываться, поэтому я пришла переписываться с вами, с Аваковым. Если и Аваков не захочет с вами переписываться, мы будем ставить вопрос всегда по-другому. Итак, первая криминальная справа которую открыли совсем недавно, а поведомила я по ней 16 липня 2014 года. Я поведомила про то, что у нас систематически директорам коммунального предприятия не выплачивается зарплата простым работягам, которые работают там на косах, на канализации чистят, улицы подметают. Простым работягам не выплачивается заработная плата. Мне на это 16 июля ответили, мы на начальник Ужгородской милиции, пишет. Районный. Районный. В то, да, время, В то время начальник районной милиции. Да, Ужгородского да, района. Да, потому что ЧОП это ну, подприкованный Ужгородскому сейчас. районному видео. Все, что я вам расскажу, абсолютно все будет касаться только Шараныча и его подчиненного, начальника Ужгородского района Стеханышина. Бывшего только начальника Апальцин. Ужгородского района. сейчас начальник Ужгородского района. Ужгород это роль не играет. Не, ну чтобы люди понимали, о чем идет речь. Так вот. Не пишет, в ходе проверки противниками его там отдела ОБЭЗа, РБ, они направили директору коммунального предприятия ТИСа письмо, чтобы тот признался, выплачивает он зарплату людям или не выплачивает. И враховую ЧТ, что в ответе с данной установы на данный час не отримано, то было бы принято решение про прекращение перевести. До побачення. Я пишу снова Шаранычу, зарплату не платят, Шараныч мне пишет, Боднарчук, заступник начальника, говорит, мы вашу справу, вы уже просили нас об этом, мы вашу справу списали в архив, и в связку с отсутностью, да, я в связку с отсутностью склада будякого злочину, мы по прекратили и надали в архив. Я пишу снова они нам говорят, нет, там все нормально, в архиве справа, я пишу снова, потом я звоню на вредовую линию, они не пишут никаких выявлено. Потом я пишу снова и снова восемь заявлений, я умышленно писала их мало часа натхнения, довести справу до абсурда, чтобы когда это ляжет подчиненному Авакова на стол, он понял, что-то в Закарпате не так. Когда человек пишет восемь заявлений... И только по последнему, восьмому, вот видите, я говорю, я тебе первый раз сказала, второй раз сказала, третий раз, четвертое читание, пятое читание, шестое читание, на восьмом читании, 214 статью криминального кодекса, открой, внеси вверх, внесли, 8 заявлений. Хочу знать, кто за это ответил. И то, это было восьмое на личном приеме, вот когда... На личный Мы, прием убор... пришла, под камеру, журналистов да? здесь, нет, нет, я не, когда не на учила, на я говорю в этом здании. Вручила в руки, и когда выставили в интернет, в YouTube вот после этого внесли верты. Восемь, полгода переписки, вы понимаете, в июле людям не платили зарплату. На дворе февраль до сих пор не платят зарплату. они мне пишут, здесь есть один прекрасный ответ. Они мне написали, мы тут все расследовали, вы же нас достали письма, мы все расследовали и пришли к выводу. У вас нема документа, який посвідчує право представляти інтереси зазначених вам сторін, а також ви не являєтесь працівником комунального підприємства ТИСА, що прямо вказує на відсутність будь-якого права у вас звертатися і повідомляти нам про злочин. Я показую це в інтернеті, я публікую це в газеті. Ну, Аваков не читает наших закарпатских газет и не смотрит наших закарпатских видеороликов. Я ему письмо пишу, пусть почитает.